Друзья, всем привет! Сегодня хотел снять вам вторую часть ролика про ту овцу, которая чихала. Если кто не смотрел, смотрите первую часть. У меня овца чихала, она прям чихала, не кашляла. А когда чихала, у нее и из носа, и изо рта выходили сопли. А так, если она просто стояла, ничего не было. Прямо вот только когда она чихает и кашляет. Но в основном она чихала. Только тогда у нее потекали сопли из носа. И если вы смотрели тот ролик, помните, что я ездил в ветаптеку, там мне продали Фармазин 50. Она в ветаптеке ветеринар, она сказала, что может быть это бронхит или что-то с этим связанное. Ну, привез я ее, колол 5 дней, уже не помню там сколько миллиграммов идет на живой вес. Колол 5 дней, и там уже на 3-й, на 4-й день видно было, что чихания уже очень редкие становились, а потом все пропало. Сейчас эта овца бегает, гуляет, она выздоровела. После нее еще одна ребенок, можно сказать, и этой же овцы также заболела. Я ее тоже колол, но не 5 дней, а 3 дня. Там в инструкции написано, что от 3 до 5 дней. И поэтому я ягненка не стал много делать. Вот 3 дня поколол, и все прошло. Она выздоровела. Но, наверное, не стоит при каждом разе, когда овца чихает, колоть ей Фармазин, потому что это может быть и другая болезнь, и другая причина. По моему мнению, я считаю, что надо обязательно проконсультироваться с ветеринаром и только потом решать, что колоть, какие лекарства. Вот так, друзья. Я думаю, у нас через месяц будет еще одна партия окота. По животам уже видно. Все, больше никаких изменений на данный момент. Вы пишите свои мнения. Если кто-то тоже сталкивался с такой болезнью у овец, пишите, как вы лечили или как вы лечите. Будет интересно и полезно не только мне, но и остальным, кто столкнулся, кто смотрит этот ролик. Мы поможем им. И себе в том числе. Подписывайтесь, друзья, на вашу ферму, на наш канал. Ставьте колокольчик, чтобы новые ролики не пропускать. Делитесь роликами. Поддерживайте. А я буду стараться снимать для вас хороший, полезный, познавательный контент. Обязательно с вашей поддержкой. До следующих роликов, друзья. Берегите себя.